Карабулакский дракон вновь проснулся. Именно так окрестили в социальных сетях ролик одного из очевидцев, где видно, как горит мусор на несанкционированной свалке в Карабулаке. Убедились в этом и экологи, выехавшие на место. Невыносимый запах разносится по всей округе. Это самовозгорание из-за высоких температур или умышленный поджог? У специалистов есть свои предположения. Если там было когда-то возгорание, оно в тлеющем состоянии постоянно находится. И вот просто так вот, которые меры принимаются при тушении этих мусоросвалок, скажем, водой или там засыпкой туда глины или песка, это временные действия, потому что в определенный момент огонь все равно находит, где ему пройти, и начинает возгорание. Но вот это вот производится жителями. Сейчас вот собираю металл и сделал поджог, который дальше и дальше идет, задымляется город этим дымом, люди этим должны дышать. Сбор мусора и тем более его поджог – это без преувеличения экологическое преступление, говорят экологи. Страдает не только природа. В первую очередь это опасно для здоровья людей. Горы бытового и строительного мусора годами свозились сюда жителями. Когда-то это был республиканский мусорный полигон. Свалку давно планируют ликвидировать, она законсервирована. Но из-за недобросовестных жителей этот процесс усложняется. Мы саму свалку хотели по государственной программе рекультивировать. И вовсю в этом плане ведется министерством работа. Подготавливаются пакеты документов. В этих документах, вот, чтобы понимали, должна писаться кубатура, которую должны ликвидировать сюда. Но благодаря им мы не можем даже это сделать, потому что так как свалка закрыта, несмотря на это, сюда свозится мусор, и кубатура, скажем, ежемесячно меняется. Так-то она, можно сказать, ежедневно, если тут каждый день. Из-за этого у нас могут быть и проблемы с госпрограммой по поводу ликвидации этой мусоросвалки. Местная администрация за злополучной свалкой следит как за действующим вулканом, не зная, когда ожидать нового возгорания. Поджоги устраняются оперативно совместными усилиями городских властей и Министерства имущественных и земельных отношений. А к жителям неустанно обращаются не загрязнять окружающую среду, и пока это не приносит результатов. Буквально позавчера тоже поступил сигнал о возгорании на территории мусорного полигона возгорания, куда была направлена техника управляющей компании, полевомоечная машина, и с силами управляющей компании данный очаг возгорания был затушен. Но сегодня тоже к нам поступил сигнал, что имеет место возгорание на территории свалки, куда нами уже направлена техника для проведения работ по тушению очага возгорания. Ликвидировать свалку обещают к концу следующего года. Есть даже специальная экологическая программа. А до этого времени, чтобы мусорные горы не набирали высоту, для жителей, которые привозят сюда свой мусор, предусмотрели штрафы от 1 до 2 тысяч рублей. Должностным лицам придется выложить до 30 тысяч, а юридическим вплоть до 250 тысяч рублей. Такова цена за сохранность окружающей нас среды. Михаил Тангиев, Майрбек Миржоев, Новости 24.